Знакомый сказал, будет штырь, как бы, давай попробуем. Тусин плюс? Нет, гликодин назывался. Выпили, что-то посидели в парке, пошли гулять, а все начали вокруг говорить, что видят. Там девочка из звонка, олень пробежал. Я думаю, что за херня происходит? Поднимаю голову, а на меня дерево-трансформер какой-то смотрит. От сиропа от кашля? Да. Знаете, Там... когда долбоебы аптекой обхуячились, и им особо обидно не было, бля, там олень, бля. Больше после того раза не пил сироп? Нет. Нет? Меня потом отпускало еще 2 дня. Еще 2 дня? Да, штырил. Да, ты с настоящих наркотиков вообще охуеешь. Сироп от кашля. Поднимитесь, блядь!